Знакомьтесь, это Даша. Она пришла ко мне на групповой мастер-класс. И да, ей не раз говорили: отрежь волосы покороче, черный тебе не идет, стань светлее, будет свежее. Звучит знакомо? Но даже на тестовых лапах стало ясно: Дашина внешность раскрывается в глубоких, насыщенных оттенках. Яркость ее сила. Лицо оживает, губы становятся сочнее, а темные волосы только подчеркивают красоту. Так что не слушай советы по шаблону, приходи на цвет типирования, найди свои цвета и почувствуй, как по-настоящему может сиять твоя внешность.